Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию «Супер спасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Ребятушки, слушаем трек. Исполняет Вербочка. Ребята, я просила ребята показать ее, какая она вот на лицо, да? И мне вот прислали. Смотрите, какая она миленькая. Ребята, дай посмотрим, а? Смотрите, какая она красивая девочка, да? Милая такая. Смотрите. Ребятки, спасибо большое. Мне она очень понравилась. Значит, исполняет Вербочка и вот же пятка. Надеюсь, я правильно произнесла. Ребят, поехали, друзья. Я слушала у нее трек. Слушала. Мне очень понравилось. Дорогая Вера, знаешь, что бы я ни говорил, я люблю тебя и буду любить тебя, даже когда все мои перемены останутся постоянными. Когда взгляну в последний раз на мир, глаза не стеклянные. Когда потухнут мои зрачки. Ребятки, ну очень красивый голос, очень красивый. И молодой человек голос красивый, и у нее красивый голос. Ребятки, мне нравится. Классная музыка такая, танцевать можно. Такой, ну мне очень нравится. Так, ребятки, во-первых, что скажу, ребятки? Во-первых, Вика поет хорошо, красиво. Вот Вербочка поет хорошо. Очень красивый голос. Она прекрасно читает рэп. Прекрасно читает. Мне текст понравился. Легкий такой. Шутливый. Зажигательный, да. Музыка. Рэп классно читает. Да, рэп замечательно читает. Молодой человек тоже в начале трека говорил. Тоже красиво. Музыка очень красивая. Знаете, понимаете, ребятки, вот... Картинка милая. Картинка милая, да. Вот, понимаете, легкий такой трек. Зажигательный. Его приятно слушать. Очень понравился. И голос понравился. И как трек читает. Молодец. Все так легко. Она легко. И рэп читает, и поет. Да, молодец. Я прошу тебя, Вербочка, ты на достигнутом не останавливайся. Ты очень талантлива, очень красивая девочка. Ты мне очень понравилась. Молодец. Мне все понравилось. Ее друг тоже. И друг понравился, конечно. Во-первых, легкий трек такой, знаете, он такой прям вот легкий, танцевать охота. Голоса ваши понравились. Молодцы, ребятки. С удовольствием послушала. С удовольствием. Умнички. Пока, друзья.